Всем привет, это Хелмет. Мне ж след и это мой спортбайк. Толком не думал, о чем я буду здесь говорить, но очень много было вопросов в личку вконтакте, что, как и сколько тебе лет, что за мотоцикл, как так получилось, как носятся родители. Я хочу сейчас в этом видео на это все ответить. Может кому-то будет интересно, тот будет смотреть. Что по мотоциклу? Это Honda vfr 400 NC30. Она у меня уже Немножко больше, чем полтора месяца, но за эти полтора месяца я наездил немножко больше, чем полторы тысячи. Честно, как кому, ну для меня сейчас эта ракета, тем более после э, моего прошлого мотоцикла, это было не до спортбайк, так сказать, э, Viper F2 250, там 17 лошадей, так что 60 и 17 лошадей, это, конечно, разница большая для меня очень была. Почему спортбайк? Ну... Все понимают, почему покупают спортбайки. Они красивые, мощные. Ну, лично я получаю от него большое удовольствие. Несмотря на то, что я живу в небольшом городке, с небольшим населением и с небольшим количеством дорог, все равно я получаю от него очень много удовольствия. Мне он ужасно нравится. И эта посадка, и руки, которые болят после того, как покатался, все мне это очень нравится. Так что я ни капли не жалею что купил именно спортбайк, а не дорожник. Откинем вопросы про права. Я живу в Украине. Здесь у нас категория А с 16 лет. Я сдал, получил. чтобы не писали, что я езжу без прав и все такое. Давайте закроем вопрос за родителей. Это особенно будет интересно тем, кому лет примерно столько, сколько же и мне. Они хотят мотоцикл. В принципе, есть возможность его купить и т.д. Как бы это было у меня? Ну, во-первых, мне было не так уж сложно, потому что у меня отец, сам мотоциклист, то есть он меня понимает, знает, что это такое, и с этим проблем не было. Но другое дело мама, которая очень переживала, особенно когда покупали первый мотоцикл, не зная, что, не зная, что это такое, тем более я сел после него на него после мопеда 50-кубового. Машины ездят, не дают снять видео, мне стесняюсь. Конечно, для женщины, которая не разбирается в мотоциклах, это был шок. Она увидела его, он огромный, тяжелый, зло выглядит, такое чувство, что там не знаю сколько кубов, мощный, это просто был ужас, и она была в шоке. Тем более, это был самый первый мотоцикл, до этого я практически не ездил ни на чем, не знал даже как ездить толком. Это тоже всех очень сильно волновало. Но как-то с временем все привыкли. Я на нем ездил Чуть меньше, чем полтора года Проехал около 3-4 тысяч Продали его зимой Потому что его уже ставало маловато Хотелось немножко, чтобы мотоцикл был помощней Побыстрей План был такой, купить мотоцикл на лето Перед летом Но как-то не срослось Потом в середине августа Мы нашли его Эту Хонду она была очень-очень далеко от нас это 700 700 километров э, на поезде который едет чуть ли не по кругу мы проехали 17 часов это 1200 километров у меня было видео как мы ездили можете посмотреть найти его оно недалеко Тут самое интересное. Мы приехали, посмотрели мотоцикл. В принципе, нас все устраивало. Сняли с учета. Но я на нем так и не покатался, как и хотел. Потому что у нас поезд был на 2 часа. Все время, время, время. Мы пока туда-сюда. Тут мы уже на почте. И настало время отправлять мотоцикл. Это была среда. Поскольку уже было 2 часа, а его не успели как бы собрать. Потому что он ехал в таком каркасе деревянном. Его не успели собрать, то есть его не отправили, отправили аж в четверг. Он ехал э, три дня и приехал ко мне в субботу. Страшное это то, что я ждал, сидел его четыре дня, знаете, такое преускушение всего, и тут ты сидишь, ждешь, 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 потому что я его уже видел, я уже загорелся, уже хотелось и покататься, и попробовать, и все остальное. С почты я ехал на нем сам на первой передаче не больше 4000 оборотов, может 5 где-то, было, я вам скажу, очень страшно, потому что я не ездил столько после того, как продал мотоцикл. И мощность 60 и 17 лошадок, это была очень большая разница. Для меня это и есть большая разница. Слава богу, доехал я хорошо, без проблем, все было нормально. Выехал я только на следующий день, открываю хорош, смотрю на него, сажусь, еду. В принципе, э, все было хорошо, только вот, конечно же, первую неделю очень было э, страшно, потому что я не знаю мотоцикл, он э, мощный по сравнению с моим предыдущим. Может, кто-то скажет, что 400 кубов это фигня. Ну, для меня это, конечно, дуролет был. Что же на этот раз было по родителям? Все понимают, что это уже не мопед, что это мышный мотоцикл, полноценный спортбайк, и он и едет хорошо и все остальное, но э, уже было такое ко мне доверие, потому что я сколько проехал на том мотоцикле, все видели, что я э, ездил с умом, без фанатизма и прочего, как езжу сейчас. Открутить я могу не, немного где-то на таких вот просторах по городу я совсем совсем улитка. Сколько же вы будете ездить? Вот пока не приехал, не начал снимать ни одни машины. В принципе, сказал все, что хотел. Если вам что-то интересно, пишите в комментарии, я буду обязательно отвечать. Если будет возможность, то может и видео сниму. Например, по ответам на вопросы ваши, может, можете подкинуть какие-то темы для видео, про что поговорить, если вам это интересно. Ну а я с вами прощаюсь, с вами был Хелмет, всем удачи, всем пока!